Здравствуйте! В эфире «Время региональных вестей». С вами Мадина Кураева. И в начале главные темы выпуска. В селении Джалка прошли религиозные мероприятия с участием главы республики Рамзана Кадырова. Смотрите в этом выпуске. Желание исполнилось. Мы хотим с семьей приехать летом сюда. Благодаря поддержке Рамзана Кадырова 11-летний Кирилл Филинов приехал в Грозный, чтобы потренироваться с лучшими спортсменами Чеченской Республики. Приобщение к труду. Подобных заказов у производственного сектора УИС бывает немало. О том, как заключенные в регионе производят различную продукцию, расскажем в этом выпуске. В селении Джалка прошли религиозные мероприятия в память о Марьям Делимхановой. Участие в них приняли глава региона Рамзан Кадыров вместе с соратниками, богословы и исламские деятели. Подробнее расскажет Турпал-Али Тайсумов. В селении Джалка чтят память Марьям Делимхановой. По воле Всевышнего ее не стало в ноябре прошлого года. Достойная женщина воспитала настоящих патриотов, бесстрашных воинов – Адама, Амхада, Алибека и Шарипа. С первых дней они усердно трудятся на пути первого президента Чеченской Республики, героя России Ахмата Хаджи Кадырова. А кроме того, блестяще выполняют поставленные задачи, участвуя в специальной военной операции. По случаю проведения религиозных обрядов сюда прибыл глава Чеченской Республики Рамзан Кадыров вместе с членами семьи и соратниками. والله هو شوي صار ما عم دايت صار دايت اسخذ نغزن صايد دو تشاردو عون دايت Свои познания сур из священного Корана главе продемонстрировал один из младших представителей семейства Делимхановых. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل وجعلهم كعصف مأكول. Вместе с политиком они вспомнили наиболее трогательные моменты из жизни Марьям Делимхановой. وهم وني أنا مسنا وين واشتقتش طاير بول شلاك بول بوتشان الجيش دول ما سافر دول ليسو دول بوصل دينا ومنا مغش ماشي وش هذا هو ولا دول ملفيز لا دول ويقام إيش بوصلنا وصوّج ولا دول هذا كبير خير دول جيتون طويلة مشكلة تقول سوزعوج ك رمضان عدوا وهي مصورة وتن دوتي هذا هو يش واتشين الله شيء حبي هذا شيء هو يش واتشين هاي لا بعرف أيوة لا والله والله درس أنت كويس أنت سمعت أنت يريد الناس عارفين طرقت عليه باش دوني جين دوت أصلا هم عايش أوك شو ده عم بدور نضلوا عشيش هيك دائما هذا ده عم شيء ده والله يا والله ما أنا عايش النص كل شيء عندي يوم ما معنا والله شيء عمري أنا عنده معنا نوع ما ليش عنده نص ساعة ما أنا نوع هذا صعب ده مش نرش وقت وين أمانو وجانا نوي مصر Добрыми словами Марьям Юсуповну вспомнил председатель Совета Алимов Северокавказского федерального округа Хожахмед Хаджи Кадыров. شين جرجر وش أولش إذ شنو زكوان دين شين ديوزلنا
لاتن قوينا خيرها أدمش سيازر دريون شيء كوميرش لا يريون غلقش بوسو بنا درجيش يزقولدين خز غلقش دورش يرها دال دي اليويل. Далее гости прочитали священный мавлид и не только. Собравшись в большом кругу, верующие взывают к Всевышнему о милости и благополучии всей мусульманской умме. И несмотря на холод, они демонстрируют единое религиозное братство. Кроме того, здесь присутствуют многочисленные исламские деятели и богословы. Они также выразили слова поддержки и благодарности семье Делимхановых за помощь. ليلو شمان قاعد بيركتي بويلا تانا ليل قيل ويرزين شنا بو هيسين شو ليلو ديش لو شمان قاعد قاتشن بولش يبوخ ليلو شبو قران ديش ريا ليل حق وريا ايش طيب ما صلش تحكي تريا تانا اودي مرش حقيقنا ذكر دوتش ديلي مرهاوش دانش دوتش ساغالي لو شاء الله تانا حقيقا هربوخ بضابيوش مريم عجين دال ويسول دال مريم عجين ديق الويل ويدعبها من البوش كل هو بيل أرشدال ديق البويل ويا يلجنو عليه الصلاة والسلام ألا شي بيل ساغيتي ديلي إيت ألا يلجنو عليه الصلاة والسلام شين تبي أنا بوش كل بال ساغيت يختوها ألا ديل يغزلو ساغنو يختوها ألا اشتدق بركتو ساغنع. По традиции, в завершении религиозного схода собравшиеся были приглашены в дом, где их уже ждали разнообразные яства. Турпа Лалит Айсумов, Ислам Ибрагимов, Харон Абдулаев и Анзор Тураев при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики «Вести. Чеченская Республика». Приоритетные законопроекты и ключевые решения по ряду вопросов обсудили в ходе 40-го заседания парламента Чеченской Республики. К примеру, был единогласно принят закон о внесении изменений в Конституцию Чеченской Республики. Он разработан с целью дополнения основного закона, согласно которому глава Чеченской Республики является гарантом прав и свобод человека и гражданина, а также наделяется полномочиями по обеспечению безопасности и территориальной целостности субъекта. Также законом уточняется должность главы региона на чеченском языке Мехгда. В регионе прошло открытие отделения общероссийского общественного движения «Культурный фронт России». В честь этого события состоялась встреча председателя Николая Бурляева с сотрудниками Министерства культуры и субъекта. Собравшиеся обсудили организационные вопросы и задачи дальнейшей работы. Подробнее расскажет Амина Тупелагова. Культурный фронт России – это не просто слова. За ними стоит движение, которое сплотило людей, понимающих необходимость приоритета традиционных духовно-нравственных ценностей в культуре. Идеи данного общероссийского проекта максимально схожи с задачами, на которые делает упор руководство региона. Данный вопрос глава Чеченской Республики Анзор Анатольевич Кадыров уделяет особое внимание. По его инициативе у нас разработана с 2012 года реализуется единая концепция духовно-нравственного воспитания и развития подрастающего поколения, направленный на привитие высоких моральных и нравственных установок, соответствующих нормам религии, патриотизма и любви к родине, а также обычаям и традициям чеченского народа. С самого начала специальной военной операции наш регион оказывает огромную помощь в формировании и снабжении отрядов добровольцев со всей России. Поддержку получают участники СВО и члены их семей. Не осталось в стороне министра культуры Чеченской Республики, уважаемого Ильшата Рамзановна Кадырова, который лично посетил зону проведения СВО с гуманитарной миссией и доставил большую партию груза от регионального общественного фонда имени Белой России Ахмата Раджикадырова до Азу Павловицу. Уверен, что создание регионального отделения Чеченской Республики будет только способствовать активизации работы по сохранению традиционных духовно-нравственных ценностей и культуры и помощи защитникам Отечества. Общероссийское общественное движение «Культурный фронт России» учреждено 21 ноября 2022 года. А сегодня открывается уже 33-е отделение по стране и первое на Северном Кавказе в Чеченской Республике. Его председатель Николай Бурляев свою речь начал с приветствия и приятных пожеланий на чеченском языке.
На сегодняшний день государство нуждается в здравомыслящих и дальновидных людях, которые готовы защищать свою страну, ее вековые устои и богатую культуру. На данный момент для всех очевидно, что ключевую роль в этой борьбе взяла на себя Чеченская Республика. Чеченский народ сейчас при России во многом пример. И это не болтовня, что вот приехал в гости, надо что-то говорить хорошее. Нет, вы делом доказываете то, что вы имеете родину, нашу общую родину, которую сейчас ваши воины защищают, так, что к ним хотят прийти в вашу, так сказать, нашу армию, но чеченский массив, наши воины хотят прийти и встать рядом. Руководитель исполкома организации Вячеслав Леонтьев ознакомил присутствующих с общим положением движения и задачами, которые оно перед собой ставит. После чего путем голосования абсолютно все участники в лице культурной интеллигенции региона выступили за создание отделения Культурного фронта России в Чеченской Республике. На пост председателя Николаем Бурляевым была предложена кандидатура министра культуры субъекта Айшат Кадыровой. За эту кандидатуру прошу поднять руки. Кто против? Кто воздержался? Принято единогласно. Поздравляю. Сопредседателями были предложены кандидатуры первого заместителя министра культуры Марет Байсаровой и заместителя министра культуры Рустама Мелькиева, что также единогласно было поддержано. Таким образом, Чеченская Республика примкнула к общероссийскому движению. Это очень важно, потому что здесь собраны действительно весь цвет чеченской культуры. Абсолютно все лучшие люди пришли сюда. И вообще лучшие люди пришли в этот фронт. Это Гергиев, Кончаловский, Юрий Башмет, Шахназаров. Это лучшие наши артисты, лучшие художники, лучшие танцоры, музыканты. Все пришли, и у всех был один и тот же клич. С Дальнего Востока, из Калининграда, из Сибири. Ну, наконец-то! Люди этого ждали. Хотя, собственно, они и без фронта работали. И вот эти вот все люди, потрясающие чеченские деятели культуры, они работали согласно промыслу Божьему. Они отстаивали идеалы традиционные, а теперь мы это будем делать, опираясь на указ президента об основах государственной культурной политики, которая и должна опираться на традиционные духовно-нравственные ценности. В рамках компетенции организации полный мониторинг культурной сферы и недопущение моментов, противоречащих и искажающих исконные ценности государства. Подобная работа давно велась в регионе, но теперь она имеет поддержку в лице федерального центра, чему очень рады деятели культуры Чеченской Республики. Очень значимое событие, потому что мы живем в составе России и вхождение в культурной сфере. Вот это крупное такое движение, это для нас, конечно, очень даже положительно, потому что мы со своей уникальной культурой дополняем культуру народа России. Я очень приветствую создание этого фронта. Культура в нашей стране – один из важнейших аспектов, демонстрирующих индивидуальность каждого народа, его красоту и самобытность, за сохранение которых в нынешних реалиях и выступает государство. Культурный фронт России – наш ответ на стереотипное мнение о стране. Одно из действенных орудий в борьбе за свои ценности – патриотизм. И создание данной организации демонстрирует преданность деятелей культуры своему государству. Амина Тупилагова, Сайтамин Мусаев. Вести. Чеченская Республика. Благодаря поддержке Рамзана Кадырова 11-летний Кирилл Филинов приехал в Грозный, чтобы позаниматься с лучшими спортсменами Чеченской Республики. Тренировки прошли в Центре олимпийской подготовки по дзюдо, где для этого есть все необходимые условия. Заветное желание Кирилла исполнено. Он активно занимался у самых талантливых тренеров и лучших дзюдоистов Чеченской Республики. Парню 11 лет. Данным видом спорта он занимается уже 3 года. И нужно отметить, что у него это хорошо получается. Отец юного спортсмена Дмитрий гордится и поддерживает своего сына и присутствует на тренировках. Поддержка отца придает ему дополнительных сил, ведь за все время мальчик успел поучаствовать в различных турнирах по всей России и выиграть призовые места. Здесь сильные спортсмены вообще в Северокавказском федеральном округе. Вот решили принять опыт, какие-то навыки для себя.
Желание побывать в Чеченской Республике мальчик загадал на Новый год, а мать написала письмо Рамзану Кадырову. Глава региона, конечно же, не оставил его без внимания, и вот теперь семья прогуливается по улицам Грозного. Столица им нравится, они уже успели посмотреть ее главные достопримечательности и обещают еще не раз посетить субъект. Даисты из этой республики, как я поняла, больше тебя вдохновляют, да? Ну, потому что у них потенциал больше, они сильнее. В центре сосредоточены вот эти крупные объекты. Как тебе вот архитектурный их облик, допустим, вот так сложными словами? Ну, они очень прикольные, очень высокие. Вот хотел бы там внутри побывать. Мы хотим с семьей приехать летом сюда. Всего в столице Чеченской Республики они пробудут 2 дня. От такой поездки у Кирилла остались исключительно положительные впечатления. Расположилась семья в самом центре олимпийской подготовки по дзюдо, ведь помимо зала для тренировок в нем имеется 4-звездочная гостиница, учебный центр, плавательный бассейн, футбольная площадка. В общем, все комфортные условия для проживания. Адам Магомедов, Ислам Ибрагимов, Харан Абдулаев. Вести, Чеченская Республика. Актуальные вопросы в сфере предоставления государственных услуг и способы их решения обсудили на расширенном совещании в Республиканском многофункциональном центре. Министр экономического, территориального развития и торговли Рустам Шаптукаев отметил, что принцип одного окна при предоставлении услуг предусматривается максимальное удобство заявителям в процессе сбора и предоставления различных документов и справок. Необходимо повысить уровень работы, чтобы населению было более комфортно и удобно. Проводится мероприятие по поручению Рамзана Кадырова. Совещание со всеми руководителями филиалов Чеченской Республики, многофункциональных центров, заслушали их предложения, дали задачу откорректировать работу, вывод на еще более максимальный уровень вежливости, компетентности, максимального оказания содействия нашим гражданам, нашему населению, а также прибывающим и заявителям из других регионов, наши региональные многофункциональные центры. Также хотелось бы отметить, что благодаря поддержке Рамзана Ахматовича Кадырова нам удалось увеличить и штатные единицы многофункциональных центров для полноценного приема заявок, обслуживания наших заявителей, нашего населения. Дополнительно хотелось бы отметить, что на всех уровнях федеральных, где отводится рейтинг по работе деятельности многофункциональных центров, Чеченская Республика занимает лидирующие позиции по качеству и по удовлетворенности наших граждан деятельностью многофункциональных центров. Сегодня мы наблюдаем 100% результат. Это все благодаря чуткому руководству нашего главы Рамзана Ахматовича Кадырова. Семьи с небольшими доходами теперь могут оформить ежемесячную выплату из материнского капитала вне зависимости от очередности рождения ребенка. Раньше эту возможность имели только семьи, воспитывавшие второго ребенка. Выплата назначается с доходом ниже 2 региональных прожиточных минимумов на человека в месяц. Получать ее можно до тех пор, пока ребенку не исполнится 3 лет. Стоит отметить, что семья может одновременно получать и единое пособие. Подать заявление можно через портал госуслуг при личном визите в МФЦ или отделение Социального фонда России. Отделение Фонда пенсионного и социального страхования Российской Федерации по Чеченской Республике доводит до вашего сведения, что право на получение ежемесячной выплаты из средств материнского семейного капитала имеют лица, являющиеся гражданами Российской Федерации и получившие государственный сертификат на материнский семейный капитал. В случае, если ребенок является гражданином Российской Федерации и размер среднедушевого дохода семьи не превышает 2-кратную величину прожиточного минимума на душу населения. Ежемесячная выплата назначается до достижения ребенком возраста 3 лет. При наличии в семье нескольких детей в возрасте до 3 лет по заявлению лица, получившего сертификат, ежемесячная выплата может быть назначена на каждого ребенка. Размер выплаты из средств материнского капитала на 2023 год равен 13 386 рублей. В Управлении Федеральной службы исполнения наказаний России по Чеченской Республике заключенные производят различную продукцию. Процесс изготовления происходит в цехах. Перед тем, как приступить к трудовой деятельности, они проходят 5-месячное обучение в тех направлениях, которые сами выбирают. Обо всем по порядку в следующем материале.
Красивая спортивная площадка, где отдыхают и поддерживают свою форму взрослые и дети. Кто бы мог подумать, но все эти тренажеры были произведены осужденными в Управлении Федеральной службы исполнения наказаний России по Чеченской Республике. Совсем недавно вторую исправительную колонию посетил глава администрации Наурского района Магомед Бухадиев и начальник ОМВД России по району Ширвани Эдельгириев. Они совершили обход по объекту и смогли посмотреть ход изготовления продукции для нужд муниципалитета. Для Наурского муниципального района мы по благоустройству территории, это парковые скамейки, металлические урны, также спортивные площадки. То есть работа все еще идет? Много работы? Работы на целый год хватит. Вся изготовленная продукция на территории учреждения является сертифицированной и соответствует всем современным требованиям, поскольку отбывающий срок перед тем, как начать профессиональную деятельность, проходят 5-месячное обучение в тех направлениях, которые сами выбирают. В конце их ожидает итоговая аттестация. Пройдя ее, они получают диплом. Здесь я проходил курс обучения. И то, что я не знал, здесь научился я. С нового листа, с новых лент. Короче, мы сделаем все это электроящики. И еще электрорелейные ящики, там пусковые, там вентиляция, там приток, вытяжка. Процесс изготовления происходит на производственных цехах. Здесь мастерам предоставлено все необходимое оборудование. Заключенные упорно трудятся по 8 часов в день, 5 дней в неделю. Здесь уже находится готовая продукция, сделанная специально для спортивной площадки, которая находится в селении Левобережное Наурского района. Туда она отправится уже в ближайшие дни. Все сделано очень качественно, и поэтому подобных заказов у производственного сектора УИС бывает немало. По поручению главы региона в республике проводится усиленная работа по трудоустройству заключенных. К примеру, во второй исправительной колонии целых 2 центра трудовой адаптации осужденных, где задействовано порядка 50% человек. Адам Магомедов, Резван Насипов, Сайдамин Даутмирзаев, Вести, Чеченская Республика. Лекарство, обладающее широким спектром действия. Отечественный препарат Орбидол уже давно доказал свою эффективность при гриппе и простуде. В зимний период особенно важна профилактика заболеваний. И разработка российских ученых как раз отвечает всем этим требованиям. О положительных фармакологических действиях Орбидола в следующем сюжете. В холодное время года всегда наступает период роста заболеваемости гриппом, ОРВИ, и не только. Болезнь не прошла мимо и Салавди Бичалова. Вместе с его родственниками долгое время они не могли вылечиться, при том, что использовали разные препараты. Мужчина признается, что именно Орбидол помог ему вновь прийти в норму. Недавно была небольшая вспышка ковида, гриппа. Все болели, в том числе и я, мои родственники, друзья. Мы использовали разные препараты, но они особо не помогали. Потом, когда начали принимать Орбидол, он очень помог, оказался очень эффективным. И с тех пор всегда у себя дома тоже храню его. Препарат напрямую воздействует на вирусы, при этом не затрагивая иммунитет человека. Он отлично блокирует различные штаммы коронавируса, грипп, аденовирусы и многие другие. Благодаря тому, что нарушает их проникновение в клетки, снижая риск осложнений и способствуя быстрому выздоровлению. Самое главное – принимать Орбидол своевременно, следуя курсу. Орбидол является эффективным отечественным препаратом, который эффективно борется с вирусами, особенно на ранних стадиях. Препятствует возникновению вирусов в клетке, снижает длительность заболевания до 3 дней и способствует быстрой регрессии после гриппа. Эффективность Орбидола доказана путем множества исследований Национального научного общества инфекционистов. Он приводит к снижению интоксикационного и катарального синдромов. Благодаря своей действенности в аптеках препарат имеет большую популярность и является выбором большинства людей. Я его начинаю принимать прямо после первых симптомов. Вот я чувствую, что я уже заболеваю гриппом. Уже покупаю Орбидол и начинаю пользоваться. И также советую всем, кто на начальных стадиях простуды, потому что Орбидол действительно эффективен. Орбидол хорошо справляется со своей задачей.
Знакомые тоже пользуются, им нравится, и нам. Орбидолом я пользуюсь, и лучше начать пользоваться, то есть когда чувствуешь, что уже начинаешь заболевать, так как чтобы предотвратить грипп, ОРВИ, и, то есть принимать уже вовремя. И желательно там первую хотя бы неделю. По данным Роспотребнадзора России, в стране идет рост заболеваемости гриппом и ОРВИ. За неделю показатель увеличился на 7%. Ситуация не критическая, однако специалисты рекомендуют обезопасить себя и своих близких. Препарат входит в одно из 15 рекомендаций Минздрава по лечению COVID-19 и отлично подходит для профилактики против риска инфицирования различными вирусами. Все это делает орбидол очень полезным средством, которое желательно всегда иметь под рукой, особенно в осенне-зимний период. Адам Магомедов, Магомед Басаев, Саидамин Даутмирзаев, Вести, Чеченская Республика. Такие события следите за вестями на официальных страницах, в социальных сетях и на платформе «Смотрим» телерадиокомпании «Война». Подписывайтесь. С вами была Мадина Кураева. До новых встреч в эфире.